В округе Спокан в штате Вашингтон сохраняется критическая обстановка из-за лесного пожара, получившего название Old Trails Fire. Менее чем за сутки площадь возгорания превысила 1400 гектаров. На текущий момент локализация очага составляет 0%. Из-за продвижения фронта огня в северо-западные районы города муниципальные власти ввели наивысший третий уровень эвакуации для ряда жилых кварталов. Для понимания скорости распространения пожара необходимо обратиться к метеорологическим данным. Штат Вашингтон фиксирует последствия 4-го года непрерывной засухи. Индекс влажности лесной подстилки и травяного покрова в восточной части штата находится на критически низком уровне. Накануне инцидента Национальная метеорологическая служба США выпустила предупреждение о высшем уровне пожарной опасности с дополнительной маркировкой «Особо опасная ситуация». В день возгорания 1 августа метеостанции зафиксировали устойчивую скорость ветра в диапазоне 25-40 км в час, однако ключевым фактором стали порывы, достигавшие 72 км в час. При такой скорости ветра пожар перешел в верховую фазу, и пламя начало перемещаться по кронам хвойных деревьев. К тому же воздушные потоки переносят горящие частицы на расстояние до нескольких сотен метров, оперативно формируя новые вторичные очаги за пределами основной линии горения. Пожар начался около полудня к западу от городской черты Спокана в секторе с высокой плотностью сухого кустарника. Основной оборонительный рубеж противопожарных служб был развернут вдоль русла реки Спокан, которая должна была послужить естественным барьером. Однако из-за упомянутых порывов ветра произошел заброс углей через водную преграду. Во второй половине дня субботы фронт огня закрепился на восточном берегу и вошел в городскую черту. Первые разрушения инфраструктуры были зафиксированы в периметре начальной школы Indian Trail Elementary School. Затем, продвигаясь через территорию законсервированной северной городской свалки, пламя поднялось по склону к жилому плато Five Mile Prairie. Плотная пригородная застройка и обилие древесных насаждений в этом районе привели к переходу природного пожара в категорию ландшафтно-городского. Быстрое смещение фронта пламени заставило Департамент управления чрезвычайными ситуациями округа Спокан объявить максимальный третий уровень эвакуации с предписанием покинуть дома немедленно. Данный правовой режим обязывает граждан немедленно покинуть опасную зону из-за прямой угрозы жизни. Под эвакуацию попали жилые массивы, суммарно насчитывающие более 4000 строений. Вследствие одновременного выезда значительного количества автотранспорта на дорогах образовались заторы. Пропускная способность дорог, в частности Strong Road, оказалась недостаточной для такой нагрузки. Это замедлило темпы эвакуации. Для координации потоков полиция перекрыла некоторые перекрестки.
Для размещения граждан, не имеющих альтернативного жилья, были развернуты пункты временного пребывания на базе Споканского конференц-центра и местного колледжа, а также подключены ресурсы Красного Креста для обеспечения людей питанием и медикаментами. Серьезный удар нанесен по энергетической системе региона. По данным компании Avista Utilities, без энергоснабжения остались более 28 тысяч потребителей в округе Спокан. Основные отключения произошли в результате разрушения опор и обрыва линий электропередачи под воздействием высокой температуры и падающих деревьев. Еще около 6700 домохозяйств были обесточены оператором принудительно. Это стандартная мера, необходимая для предотвращения коротких замыканий и появления новых точек возгорания. Из-за отключения подстанций в зоне чрезвычайной ситуации возникли локальные сбои в работе базовых станций сотовой связи. Ввиду масштаба происшествия и истощения ресурсов муниципальных пожарных частей, губернатор штата Вашингтона Боб Фергюсон подписал указ о введении чрезвычайного положения и мобилизации Национальной гвардии США. Военнослужащие привлечены для инженерных работ, организации оцепления и логистической поддержки спасателей. События в Спокане развиваются на фоне общего ухудшения пожароопасной обстановки на северо-западе США. По данным Департамента природных ресурсов, на территории штата Вашингтона сейчас активно 12 крупных лесных пожаров. Суммарная площадь выжженной земли с начала сезона превысила 170 тысяч гектаров. Комиссар по государственным землям Диаб Аптигроув классифицировал текущий август как один из самых сложных периодов для профильных ведомств за последние десятилетия. Официальный подсчет уничтоженных жилых и хозяйственных построений в Спокане начнется сразу после того, как наземные группы смогут безопасно войти в локализованные зоны. На данный момент чрезвычайные ведомства работают в круглосуточном режиме. Главной задачей остается удержание периметра плато Five Mile Prairie и недопущение дальнейшего продвижения огня вглубь городской черты. Oh my God! Look up there! Guys, I want to get out of here. Okay, good plan. I don't think we should. Oh my gosh, bro. Holy crap. I can feel the heat. It's hot. I can. There's a car. Oh, they're turning around.